Вітаю вас. Ой, какая у вас кепка? У меня вот такая, почти такая же. Да, Та, майже один в один, так. Не, правда. Так, я ж кажу, прямо один в один. Как у вас, делишки? Та Богу дякувати і Збройним силам України. Тримаємось, все гаразд. Чесно, деякі слова плохо понимаю. Ну буває таке, ну ж, чим я можу вам допомогти? Хіба порадую. Записатись на курси української мови. Читать украинские книжки, смотреть украинские фильмы. Зачем мне украинский, Вон, Я английский, сейчас хочу нормально выучить. Угу. А у вас же какие-то уровень английского уже есть, так? Не понял. Ну, уже трошки уже выучили. Уже немного выучили. Как, ну, есть, да, есть немножко, короче. Who is absent today? Такого Тогда, нет. Да, не, ну что же вам матюкаетесь? Я говорю, who is absent today? Какой сегодня день? Ну, май же. Вас бачу, вас бачу, дуже гарды, Ну, не а... хорошо, я, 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 пока что такие там, там вот нейм, I... да, вот изюнейм, да. Айфро. Москва, там, короче, там туда-сюда. Айфро. Ага. Москва туда-сюда. Потужно. Ну, я разумею, у вас все получится. Ну, только а... начал. Да, я разумею. А вы звідки? Что звит? Звід? З, з какого места России вы? А Москва. Из Москвы, да? Да. Так, а для чего, для чего вы включили Украину? Да, честно, вот просто пообщаться без всякой там ерунды, короче, каких-то угу. оскорблений. Зачем? Такие а оскорбляйте ну... сами. Да что, вот. ну что ж. Ракета-ракета вы... отправляет, сейчас... ракета а так в никаких образов. Я ничего не отправляю. Як, ничего. Ваша страна, Российская Федерация, И Вы являетесь нам Российской Федерации. То есть вы несете ответственность так же, как и, и все остальные. Вы, вы любите Украину или вы больше к Бандеровцам относитесь? Что значит, я люблю Украину, и я больше до Бандеровцам отношусь, какие у вас вопросы? Просто, просто блин, я слышал, что бандеры уже очень много лет воспитывают против России. Вот, и как бы, ну. А есть обычные ребята с Украины, которые как бы все прекрасно понимают. Да, все чудово Он... разумеете, тому кажут, побольше отправляет Россия ракет, да? Кто? Куда Россия отправляет, что? Ракеты по Украине, отправляет Россия. Да, у нас как бы тоже не все сладко, ничего себе. А что у вас, что у вас не сладко, расскажите, будь ласка. Н не, я рассказывать не буду, у нас же это запрещено, рассказывать всякие такие вещи. Так никто же не почует, мы тут с вами двух только. Mm. Я сегодня первый раз скачал этот чат, второй вы собеседник у меня по что? No, поэтому я не знаю, э, ну, как бы, что здесь и как, и говорить что-то. Ну. ну так что, а ну вот поговорили, разошлись, мы больше вы один одного. Тоже, уже. Нормально, что сидите, и, и не, и не в, побачимо, больше один одного. Вот а вы так, сами в Украине? Так, так я в Украине, в Киеве. Ну, так и что у вас не солодко. Такое? Вокруг вас, вот прям как, какая-то все красивая оболочка. То есть не видно, что. Ракеты там по вам летают. Не видно, так. Да? Нет. А у ні. вас YouTube не працює, там новини почитати не можете, ви да подивитися, як от буквально декілька днів тому тут були влучання в житлові будинки. А ви що, не знаєте, що у нас YouTube запрещен? А вас ще YouTube заборонили? Та ви що? Так, да, уже давно. Угу. І, Тобто ви в YouTube не можете зайти подивитись? Не ні, не можу знайти. А що ж у вас працює тоді? Ну. Но... Возможно, какие-то санкции. То есть, как бы. Вот. Uh -huh. А обычные новости, которые идут по телевизору, я, к сожалению, не смотрю. Uh -huh. Ну так вот я вам рассказываю, что по Киеву был недавно обстріл дуже сильный, и прильоти были в житлові будинки. Загинула сімейна пара. Ну, так, будинки, это ж, это значит, там, где люди живуть. А, понял. От. Загинула пара. Старших вже людей від вашої ракети. Більше 40 людей постраждало. Це тільки що в Києві. Я не кажу, як ви Одесу обстрілюєте, Суми, Харків, решту міст України. Я дуже це Ні, співчуття нам не треба від вас абсолютно ніякого. Ви щось робіть краще. Что? Я не понял. Что лучше делать? Вы, ходите на митинги против войны. Вы же против войны. Да вы же не знаете обстановку. Какая, какую, да расскажите, митинги. расскажите, какая да, обстановка да, у вас. Вы да, же не да, хотите ничего сказать. Вы, видно по вам, то, что вы... И сами все знаете. Че звідки я, звитки я могу знать, что у вас там делается? Давай, ну... Знаете, вы все. Да есть расскажите, почему по чему, он чему не может выйти на митинг? Какой-то там алконавт, где-то там подзаборный, ну, перед дякую. которым я с вами общался, вот, человечком, вот. Угу. То есть, ну, мы с ним нормально поговорили, но он неинтересен. Угу. Так что у вас там на России, вы кажете, что-то не, не вам на России, что А да, Вы что думаете, что эта ситуация, что, как-то, ну, не знаю, в России стали из-за этого лучше жить, что ли, или что? Не розкажіть, а що, що помінялось? А ви що, не бомбите нікуди? Бомбимо, звісно, відповідаємо на вашу агресію. А що ви думали? Ну, що ми бли... будемо просто сидіти і дивитися, як ви нас обстрілюєте, звісно, що вам летить у відповідь. Ви по мирному постійно. Саме так. От шукаємо, де там побільше, побільше буде оцих мирних. і туди відправляємо дорозу. Особливо любимо дуже повагітних пенсіонерів. в війни. Вот то просто хлебом не годует, просто дайте какого-то пенсионера вагитного нашел и туда отправите. Вы говорите по-украински, я половину слов догадываю, а хотя можете говорить по-русски. Что, вам запрещают что ли говорить? Да, можем, вы... можем с тобой еще по-английски поговорить, ты же английский хорошо знаешь. Ну, по-английски я не очень хорошо знаю, я знаю, а по-итальянски можете говорить? Не, итальянского не знаю. Uh -huh. а, а вы итальянскую знаете, да? Ну приходилось чуть-чуть изучать. Но yeah. такие, на каком уровне? Допустим, грубо говоря, я приехал Піца, и спросил, лапиобра. как мне пройти в супермаркет. А, ну и так далее, так же, как меня зовут. Yeah, <laughs> да, есть, да, да. все да, на да, первоначальной основе. Да. Так а для чего почала войну против Украины? Чего я? Чего? Войну против Украины для чего начали? Виду про Украину. Это война. Войну для чего? Войну. Да? Слово война. Война это? это что? Ну, то война то, что вы делаете зараз против Украины, напали на Украину. Кто вы-то? Почему вы обобщаете? Ну, вы это Российская Федерация. Вы представитель Российской Федерации. Я что, представляю Российскую Федерацию? Так, ну вот сейчас вы, сейчас так, представляете Российскую Федерацию в разговоре со мной. Я человек, который родился и живет в России. Ну и что? А вот. То есть, если, допустим, кто-то что-то накосячил в какой-то стране, значит, ваша политика, что все люди на этой земле... Что ты сделал, чтобы войны не было? Что? Что ты сделал, чтобы Россия не нападала? Что я сделал? Так. Ничего. Ничего? Так а что ты тут не мне жалишься? А Какие-то а бедные, несчастные, что... все тебя тут... Объезжаю. Я не имею таких прав и возможностей. Да, бы самое великое право в твоей конституции записано в твоей стране. Народ России, я владею на территории Российской да, Федерации. Да, да. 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 Это, это вот здесь вот так вот мы поговорили, и были бы проблемы. А. Так, а чем ты, Бандеровцы, образовали? давай же? Жались уже полностью. Чем, чем мне не устраивают Бандеровцы? Так. Ну блин. Тогда вы сперва ответьте на вопрос. Вы из, ну, Бандеры? Я поважаю Степана Андреевича Бандеру, так. Это герой Украины. А, ну, конечно, его героем сделали. Только, блин, из-за чего его сделали героем? Дуже цикаво послухать вашу версию. То, что он воспитал просто убийц, которые вообще пофиг, что как, кого убивать и что делать. И то, что они уже готовили, короче, вот это все уже издавна. А как вы думаете, на сегодняшний день сколько роков Степану Андреевичу Бандере Что? На сегодняшний день? Сколько ему роков? Да, сколько роков ему? Сколько роков, это что значит? Сколько лет Бандере на сегодня? Я вообще не знаю, сколько ему лет. Ну, хоть приблизно. Я думаю... Лет, наверное. 55-60. Ну да. Приблизно так. А, а на самом деле. На преврати зале его преступно было в пятьдесят восьмом роте тысяча девятьсот пятьдесят восьмом Вот, придите, это практически отгадал. Да, по-моему, отгадал, Сам это Вы вообще вот, сами что из себя представляете? Громадяни до України, підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності як чисті сорти найкращих, бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі, підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео. Або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Громадіда. Так слухай, а що а ти яку книгу ти читав про Бандеру? Книгу не читав. А як звідки читав. ти взяв про нього інформацію? Читав uh, всякі такі речі... И знаю то, что бандеровцы там в Азове, то есть что они там. Бандеровцы в Азове. Были они в изначально там. Звісно, Ну, якщо Бандера 55 років, він же ж призовного віку, да. Ну, Мобілізували і... його. Саме так. А що смішного? Я, я нічого не пред'являю, нічого не говорю. Та, звісно, не нічого, не та нічого, та нічого ти не говориш, нічого ти не пред'являєш, да. Я зрозумів. Я тоже могу посмеяться, то, что у вас кепка. Посмейся. А Зачем? Вы, вы патриот, а оказались, оказывается, вы патриот Бандеры, а не Украины. А чем ведрезняется патриот Украины от патриота Бандеры? Бандер преступник. Да ну что? И что же он такого сделал? Злочинного? Чего ты его на злочинцем называешь? Ну я вот считаю, что это просто вот все, что происходит, все тоже их рук дело, его людей. Его людей, саме так, молодец. Слушай, а какую посаду занимает Бандера в Украине, не знаешь? Что, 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 сейчас еще раз. Какую должность Бандера занимает в Украине? Кто он? Какую должность он занимает так, в Украине? Так, так, Уже никакую. Уже не яку? А занимал яку? Кем он был там? Президентом был? Премьер-министром был? Сейчас бандеровцем, убийцей. Ну, какую а он посаду занимал? А сейчас Бандера, это а, Бандера Зеленский. А, Бандера-Зеленский. Гениально. Сейчас. Ну, а что вот он творит вообще? А что он делает, Зеленский, давай? Ну, что он, он, хочет там какие-то дальнобойные ракеты, чтобы по мирным людям... А вообще... то, кто, получается, ты тоже Бандеровец, да? Ну, что Я... по Украине ракетами Россия бьет, то и Россия Бандеровцы, да? Слушай, если бы это все не началось... Вы бы начали бы все по-другому. А я как бы было... мы почелы. Давай, Цикаво. Я бы мы начали. Все заготовлено было. Все у вас было подготовлено С 2008 года. С 2008. -го. Не бомбили Донбасс по мирным жителям. с помирным ну, дв... жителем. С 2008 года. Бомбили Донбасс, да, Донбасс. Да, да. Да, поталима. С 2012 уже прям началось, короче, конкретно это все. А с 12 началось конкретно. Дуже цикаво. Слушай, а вот в 2012 году был чемпионат Европы по футболу в Донецку проходил. И как там, как под бомбежками играли, да? Нет, нет. нет. Я не в этом говорю, плане. То, что уже, то есть там людям не давали долгое время нормально жить. То есть постоянно что-то как бы иногда прилетало и так далее. Там мирных жителей там гасили. То есть, ну, это ну как, вот в 12-м там... році грає збірна Україна, збірна Англії по футболу. и тут бомбежка идет, да? Бандеровці бомблять. В 14 году... Там, блять бомбас. В 14 году, этот, как это называется, я только что слово говорил, Майдан, правильно? Майдан, Майдан. И ну, не шо. Ну, и не шо, правильно, не шо. Я вот просто, я вот просто знаю одно то, что... Мне вот приходилось бывать в не столь отдаленных местах. Вот. Это давно было, да, допустим. И там были ребята с Украины. Ну и то есть как бы, ну не знаю, я никогда, я все время считал Украину, то есть единственными людьми, которые вот остались, там арийцы. США ага. украинцы, украинцы, но и арийцы. Ну, слухай. Нет, я имею в виду голубоглазые блондины. Вот. голубоглазые блондины, арийцы. А Гитлер был арийцем. Нет. Нет. По происхождению он еврей. Но, счит, но он как бы считал себя. Так, у меня заблуждение, в войте, короче. Гитлер вообще при чем здесь? Да я так просто, до слова. Гитлер придерживался, он хотел просто и истребить всех евреев. Он да, захватить... сам же евреем был, ты кажешь. Да, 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 так и есть. одним остальным евреем на земле, да? Я даже читал по, по, почти всю книгу Майкамфа. Молодец. А кто ей написал? Не знаю. Не знаю, что написал в Майкам? А! Как? Адольф. <laughs> Лично. Да, слухай, потужно, потужно. Потужно, нам... потужно. Да. Че у вас э, за карты висят? Вот вокруг вас, если не секрет. Это мапа Украины. Это ваш штаб или у вас так дома. Наш говорит? штаб Бандеревский, так. Вот тут вот в Крыму в Симферополе вот тут находится. Ну все, прекращайте, прекращайте херню нести. Я был сам. Серьезно спрашиваю. Да я тебе серьезно отповедаю? Да ладно, в Крыму, в Крыму не, не находишься. Як це? Наш штаб в Крыму находится. Как, в России что ли находится? Не, Крым это Украина. Ну по географическим картам, тем Крым же был в России. По каким тем картам географическим? По старым, по старым. По каким старым картам? Ну по обычным. Географически. Ну, каким Звучайным, старым картам давай дурцы кого ну с чего я, я уже ответил на вопрос вы с чего говорите ты можешь показать имени хоть одну такую карту не не могу не можешь вы загуглите просто загугли просто знаете? так вот если не знаете истории и географию то что я вам могу сказать не ну знаю ни истории ни географии не знаю действительно а, Знаешь, свое... не знаю, кто Майнкамф написал, да. Вы прям какой-то Бандера конкретный, я прям рад познакомиться. Короче, это. Что? Имя-то не скажете, да, свое? Степан Бандера. Да какой Степан Бандера? Это его уже нету. Да ты что, ты скажешь ему 50 роков, 55. Ну, а что, он еще живой? Ну да. Да ладно. Ну, шо, ну это серьезно. Ну тогда этот тоже жив. Кто? А, как его там? Который самолет. Сталин. Бьет. Сталин, да. Сталин. Ладно, разумею. Який... А, Сталина на нас нема. кого. а ну шо, расскажи мне, что ты про Сталина знаешь. Что я знаю про Сталину? Да. Ну, то, что он сына своего из плены не забрал. Да ты что? Да, то, что он... Такой, короче, суровый мужчина, uh -huh. при котором держалась власть, uh -huh. вот. Ну и э, я бы сказал бы, наверное, что он справедливый человек uh -huh. был. Uh -huh. Вот. А все, ты сделал такой такие выставки, что он был справедливым? Ну все вот чисто начитано, то есть как бы во времена войны, то есть как бы. Панька все, все написано, прописано, да? Ну, немножко, да. Ну да, То есть... я, ж, я ж так и зрозумел. А что вы можете сказать по поводу него? Тиран, убивца и злодей. Тиран, да. Ну, я с вами частично согласен. А до того, как, скажем, началась революция, он банки грабовал, знал, да? Сталин. Да, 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 да. он mm -hmm. раньше, до, до этого, да. как он... Репрессии, стал... сколько там, до 10-10 миллионов... Так, да, градянські да, люди ну, по логірям по ГУЛАГах. Да, так, кажете, я не ошибаюсь, он, по-моему, сидел. От. А ты кажешь, Сталіна нема. Так би Сталін був би, ти би десь б десь би вже в ліс ввалив би, десь в тайгу пішов би. Ну, може, би я на сотків. Так може, так і краще, дійсно. Так ішли б от і ліс і валили б десь, а не сиділи б тут по чат в ках і до України лізли. Чесно слово. как вы меня понимаете по-русски, а сами на своей молве говорите, уже можно Молвей. это. А что, трошки миски киплять, так? Киплять, не знаю, что такое. Вывертаются, ну ничего, ничего. Добре, до меня всякие запитания есть, потому что так трошки оно уже как-то... Что говоришь? Что-то про Украину тебе узнать? Что я про Украину знаю? Ну, добре, скажи, что ты знаешь про Украину, давай. Ничего, Украина как Украина. Да, Раньше... А, столицу Украины можешь назвать? Столицу <реш> Украины? Да. Киев, конечно. А, ну это тебе подказывают сейчас. Да, как можно не знать Киев? Это то же самое, что у нас, как бы, Москва у вас. Я сразу... Что смешного-то? Что же знаешь про Украину? Да, что, знаю то, что Даже не знаю, как сказать. Ничего плохого не могу сказать. Ничего плохого не могу сказать. А для чего тогда стреляете по Украине? Могу сказать, что вот Зеленский походу и он да, это... Кто ты и купил? Кто? Не, я... не, не. Ты купил. купил? Ты, ты, ты не, щеброд. Зрозумил, да. не щеброд? Я зразумел, да. Не да. Не, не совсем. Ладно, сен. Ведьвар так же ну, на... трохи уже набрет. Давай курсом русского военного. Давай, направляю. давай. Шалон панство. Скільки часу проіснує е, даний youtube канал, я не знаю. Боти нас ми, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До новых зустрічей.